Он каким цветом? Белым, черным? Кто? Он? Да. Он стоячий. Это что за хуйня вообще? Это лом называется. А, лом. Мне что, сейчас ствол или лом принести? Лом, нахуй, Ты принеси. сказал ствол. Я тебе говорю, лом, Да блядь. там одна лопата и все. Я тебе говорю, лом, блядь. Да, лом тогда не буду. Я думал, ствол нахуй. Стрелять буду сейчас. А ты что, еще со ствола хочешь стрелять? Ну, Вот у меня ствол, видите? Кстати, пахам. 415 база, ответьте. Есть. Чего есть? База Кого нету есть? такого. Нахуй? На Базы жопе шерсть. такого на. нету. Улыбнись, ну кого-то. Вау. Я тебе сейчас улыбнусь, нахуй, ты охуеешь, нахуй. Да, ну. Знаешь, кто он такой? Он точка. Кто, он? Он точка. А ты кто? Человек. Заточка, что ли, блядь? Разговор заведешь, нахуй, блядь. Никогда я, блядь, не видал такое вида. А вы слышали о новой реформе в политике? Пошел нахуй. Ты, щеглов беспризорный, я тебе сейчас такие, нахуй, политики, нахуй, окажу, нахуй. правильно говорит Миша. Миша прав. Он всегда прав. О, ё-моё. Гоша, ебать муху, блядь. Меня зовут Доса Карас. Дай 5, Миша. Дай кардан. Кардан. Миша, это же твой сосед, да? Вот, Нет. вот это вот. нет. Вот. Тимоханский. Вот это мой сосед. Вот это не мой сосед. Который? Буба. Вот это Буба. Какой-то хуй его знает. Хуй не знает. 100 пудов, говорит. Одна же. Два же. Маленькие. Зачем? Иди сюда. Ты. Дрищ Я вонючий. уверен, что ты, блядь. Дрищ вонючий. Иди сюда. Ого. Что ты там дрочишь, нахуй? Я не дрочу, я танцую. Миш, ебани его нахуй. По писюну нахуй. Зачем я танцую же нормально, блядь, чтоб скучно не было. Туда руку, Харанда. нахуй, ногу убери, нахуй. Ногу убрал, нахуй. Пасть, скажи, блядь, убери ее, нахуй. Вот эту? Нельзя так Че обижать. ногу ставить туда, Миша? Что за хуйня? Ёбни его, Миша. Один раз. Хватит. Ты ёбнутый или че? Он гонит. Да ёбни нахуй. Не, Ладно. зачем? Это Ствол не надо где? вытаскивать. Зачем, да, ствол вытаскивать? Вот это чабана знаешь, да? Я,